Це не тільки свято там ці козпрацівників, це свято і промисловців, вони показують свою продукцію. Це свято і науковців, які показують свої досягнення для того, щоб наше сільське господарство виходило на ті європейські рівні, які сьогодні є досягли. «Эридон» – очень серьезный, очень э, э, солидный партнер э, для компании «Класс» несколько лет э, тому назад. Компания «Эридон» была специализирована на э, продаже средств защиты растений, э, семена, и мы тогда начали совместно новые виды бизнеса, продажи техники. И с этого момента «Эридон» вкладывал на этот э, отрасль довольно много средств, собрал хороший коллектив специалистов, которые могут выполнить эту работу. Специалисты компании «Эридон» каждый год участвуют на обучении, которое «Класс» организирует для своих дилеров, что они всегда на самом высоком уровне и знают самые последние данные по техникам. Поэтому компания «Эридон» развивает себя успешно в нашем бизнесе, в нашем совместном бизнесе, и каждый год получается увеличивать оборотов и продавать больше и больше классической техники в Украине. Сотрудничество с компанией Ридон у нас, наверное, с 98-го сотрудничали с 1998 года начинали работать средствами защиты растений, минеральными удобрениями. В принципе, семена, то есть это три позиции основные, которые мы на 95% покупаем в Ридон. То есть средства защиты, минеральные удобрения и семена. период кризиса, то есть многие уже готовы с нами работать, компании, которые занимаются подобными вещами. Но мы все равно знаем одно, что Ридон с нами уже давно, и мы работаем с Ридоном. То есть это больше 12 лет, это все-таки история, история отношений, история, скажем так, компаний. То есть мы начинали развиваться вместе с ним. Молдавское представительство. Ридон нормально. Щоб всі партнери, які сьогодні працюють тільки з виробниками, щоб були такого рівня і такої, ну, відчуття всього того, що потрібно для селянина, як наш ерідон. Що, я, що -то сказав, наш «Ерідон». Тому що я вже не думаю нічого змінювати у відношеннях, тому що це надійний, сталий і я б сказав публічний партнер, тому що не тільки ми з ним працюємо, а багато з ним працюємо. Компания «Эридон» – это настоящий классовский дело э, в Украине, который работает за благо украинских э, сайтов производителей. желаем компании Эридон, что она дальше процветает, что она укрепит еще дальше свои позиции на рынке, но и всегда стремится к самым лучшим результатам. Но не просто своим результатом, и так как они уж пока работают, что клиент, который работает с нашей техникой, получает эту технику и сами лучший результат. Тогда все довольны клиент, аридон, редон, ну и мы тоже. Компания Redon будет номер один в Украине. Чтобы когда ты называешь, есть такая пословица Скажи, кто твой друг, я скажу, кто ты. Когда я говорю, з ким ти роботу, я працюю з районом і у людей це должно бути вау. Я бажаю тільки цих фірмів рідону, щоб вони ну, розвивались, набували такого широкого масштабу виробництва і сільськогоспорожкої продукції. Бо я знаю, вони не тільки там займаються там, забезпеченням ядохімікатом, забезпеченням э, машин для обробітку ґрунту. Но они занимаются еще и производством молока, зерна и другое. Удачи им!